Первые разбойные нападения начались у нас в субботу, в предыдущую субботу. Нами были приняты меры, скажем так, мы организовали засады и, скажем так, у нас были приметы преступника. И вчера то, что мы проделали все эти дни, там, наши оперативные разработки принесли результаты. Недалеко от одного из объектов, где он пытался совершить Преступления. Мы задержали преступника, э, уроженец города Чернигова. Всего на его счету 11 э, разбойных нападений. Это Чернигов, Киев, Харьков и 3 в городе Днепро. Была изъята граната РГД, были изъяты перчатки, э, были изъяты очки, в которых совершал шапочка. Ну и сам э, преступник вчера был задержан по статье 208, находится в ВВС. Э, сегодня у него санкция, то есть будем... в суд його, судьбу. Работал в основном э, по объектам швидко гроші. Э, обычно совершал свои преступления. Это вечерняя часть, та касса, которая оставалась, он ее забирал. Ну, суммы разные: от 10 до 10 заходил внутрь. обычно э, в помещении в этом это ну, девочки женщины которые э, заключают договора на быстрые кредиты э, угрожая гранатой запугивал их э, действовал очень быстро понимая что эти все беды находятся под охраной Скажем, по Днепру, я знаю ситуацию, когда группа по быстрому реагированию приехала за 3 минуты, он э, действовал в течение двух минут, понимая, что э, может быть ему дан отпор. Сложность была в том, что преступник э, скажем, с 1999 по 2003 год имел опыт работы в проводительных органах, э, в оперативных службах работал, поэтому знал методы работы полиции, э, легко ориентировался спокойно, э, передвигался по городу мог оказывать моральное давление на потерпевших, скажем так, и быстро, быстро ориентировался в сложившейся ситуации. Поэтому тяжеловато было его задержать. Пока мы вручили ему подозру по части 3 статьи 187 «Разбойное нападение с проникновением». Санкции статьи, скажем, довольно-таки серьезные. Ну, я не могу, я не суд, не могу вам сказать, но, скажем, в любом случае будет сидеть в тюрьме.